Проект «Ветер перемен» направлен на создание условий для эффективной реабилитации детей-инвалидов с ДЦП путем проведения систематических занятий по аэродинамической гимнастике в аэродинамическом тренажере в Ульяновске. Цель проекта – предоставление возможности физической адаптации детей от 5 до 14 лет с диагнозами ДЦП и НОДА посредством прохождения комплексных регулярных занятий по аэродинамической гимнастике в аэротрубе. Создание в Ульяновской области дополнительных возможностей для адаптивной спортивной среды и физического развития детей с ДЦП и НОДА. Чувство, что мой ребенок в полете – это несравнимое чувство. Представьте, что ребенок-инвалид расправляет свои крылья и летает. Это очень многого стоит, потому что наши дети, как правило, зажаты в комочек, чувство неуверенности, чувство первого движения и все. А тут он расправил крылья, и ему говорят, что он молодец, у него все получается. Это чувство несравнимое ни с чем. И каково матери видеть, что ее ребенок расправляет свои крылья. Это совершенно особенный способ реабилитации детей. Он дает не только эмоциональный заряд и не только физически помогает детям, он еще и психологически их двигает в развитии. Дети начинают верить в себя, потому что они превозмогают определенные страхи, когда они первый раз, второй раз заходят в трубу, и когда они эти страхи превозмогли, то у них, они понимают, что они способны на большее, у них растет самоутверждение себя, вера в себя. И, соответственно, это оказывает влияние на все стороны жизни ребенка. Он становится более самостоятельным, более активным, более верующим в то, что он может. Ну и, конечно, физический аспект занятий в аэротрубе, он очень важен. На самом деле, если ребенок занимается системно, несколько месяцев, то мы видим у каждого ребенка, кто занимался, видны положительная динамика в его физической активности и подвижности. Такое чувство, дух захватывает и много адреналина, как будто. Мне после этого хочется прижать еще раз, потом еще раз. Все-таки прикольно, что меня взяли в команду, и мне это нравится. После этого ни с чем больше не сравнить эти эмоции. Потому что ты своего рода становишься ребенком в этом окружении. Все-таки окружение настроит, поэтому когда ты с ними работаешь, ты вроде как и сам даже прикасаешься к этому детству, к этой беззаботности, к этой в целом чистоте разума. Тебя уже не волнуют так проблемы, как желание помочь им, как-то реабилитироваться, как-то почувствовать себя более уверенно, смело. Моя мечта была, когда вырасту, полетать как фея Блум. И эта мечта сбылась после того, как я узнала, что мама меня записала в аэротрубу. Я не узнаю вас в кабине. Видеть ребенка до начала и после, и видеть, как он изменяется, это уже хорошо, это уже доставит радость. Начало проекта, как он себя вел, как в конце проекта себя вел. Есть плюсы, есть минусы. И вот конкретный пример. В этом году пришла новая девочка. У нее были большие проблемы. Она вообще не могла заходить в трубу от слова совсем. Ее пугал шум, ее пугали дети, ее пугали громкие звуки, ее пугала высота. И долго с ней пытались занимались с ней, занимались ее с мамой. Сегодня я их увидел, подошел к маме, говорю, как? Мама в шоке, мама радостная, ребенок социализировался, ребенок пошел в этом году в школу, в школе у него уже пошел прогресс, этого ребенка перестали пугать громкие звуки, большое количество людей. Такое ощущение, что непередаваемое. Проект
проекта «Ветер перемен» я задумала и реализовываю, по велению своей души, скажем так. Вообще, когда аэротруба была установлена в Ульяновске, сразу же тема реабилитации детей-инвалидов, она поднималась мной. Я очень хочу, чтобы детям помогало это все на самом деле. Вот. Для того, чтобы они лучше были. Если есть возможность помогать, почему не помочь-то? И вообще это важно, это такая возможность. Очень здорово, что в нашем регионе есть такая возможность. Я очень рад за вас. Вообще всех курировать, всех лечить. Как тяжело не было, всегда вас отвлекал с трудом и детством. Я вас полюбил как своих искренне. Очень трудно с вами прощаться. Очень скучно уже жизнь без вас. С вами интересно. Возможность получать качественную спортивно-физическую реабилитацию с использованием современных технологий бесплатно. Новые возможности в развитии адаптивного спорта и усовершенствование спортивной реабилитации. Динамика развития координационных изменений в психофизическом состоянии ребенка с ДЦП и НОДА в лучшую сторону. Приобретение новых навыков в коммуникации и социализации у детей с ДЦП. Поддержка родителей, воспитывающих детей с ДЦП. Получение результатов путем обследования детей экспертами, психологом и врачом-реабилитологом. Вот качественные результаты проекта, который, мы надеемся, будет иметь свое продолжение.